Зевс знает, что мы спаслись. Скорее! Я слышу его! Он близко! Помоги мне, Кратос! Скорее! Кратос. Помни о своей цели, спартанец. Помни, что тебе пришлось вынести. Скрепи сердце, спартанец. Ты знаешь, что должен сделать. Я подниму лабиринт. Я доставлю ее туда, где ее место. Thank you.
В тьме огни надежды укажут путь. Пандора! Нет! Ты знаешь, зачем я здесь. Ты для этого привел меня сюда. Я найду другой способ. Нет, Кратос. Другого способа нет. Пусти меня! Нет, дитя! Я уже не дитя! Мне больно! Кратос, помоги! Отпусти ее, Зевс! Твоя одержимость этим существом начинает раздражать меня, сын мой. Отпусти девушку, Зевс! Не заблуждайся насчет нее. Это одно из творений Гефеста, а не твоя плоть и кровь. Но говорить тебе об этом уже слишком поздно, спартанец. Твоя забота о Пандоре – жалкая попытка искупить убийство своей семьи, и она повергла Олимп в хаос. Посмотри, что ты наделал. Я вижу лишь то, что пришел уничтожить. Когда-то я жалился над тобой, и это была моя ошибка, Кратос. А ты жалился над этой тварью, и это станет роковой ошибкой для тебя. Она тут совершенно ни при чем. Нет, она всему причина. Отпусти ее! Как пожелаешь. Thank you.
противника.
Ах!